Вся слава Иисусу Христу. Бог, Он настолько милующий и любящий, и хочет, чтобы все спаслись, что в нашем мире, проклятом мире, тираж Библии, самый большой тираж из всех книг на земле существующий. Это Библия, да. Господь хочет, чтобы все начали изучать Его Слово, ибо Слово, оно острее меча обоюдоострого. Евангелие – это благая весть, да, это благая весть о рождении царя, царя царей, Господа, который господствует над всем и которым все стоит и существует, который есть Иисус Христос, Слово Божье. Ибо одно из имен Иисуса Христа – это и есть Слово Божье. Посему Евангелие наполнило всю землю, дабы каждый мог приблизиться и быть свободным от влияния тьмы посредством познания Его, Господа нашего Иисуса Христа. Посему благословляю всех, чтобы все начали изучать Слово Божье, начали изучать Евангелие, размышлять над ним, дабы Слово Божье прописывалось на вашем разуме и сердце. Ибо Господь Иисус Христос сказал: «Новый завет напишу я на умах и на сердцах людей». Но чтобы это произошло, чтобы этот завет был, договор с Господом Иисусом Христом заключен, надо его изучать, как любой договор, который заключается здесь на планете между людьми. Он всегда изучается, никто глупость не делает, да, типа я не посчитал и расписался. Поэтому, в этом плане люди как раз и делают глупость. Они расписываются Богом, что они уже типа там спасены, надеются на какого-то идола или на дядю с кадилом, который помашет над этим костно-мясным костюмом, и человек войдет в рай. Это заблуждение, дело заблуждения, которое вложил в разум дьявол людям. Поэтому, драгоценные, изучайте Слово Божие, пока у вас есть время, пока вы еще дышите, пока вы еще не отделились от этого тела временного, которое дано вам просто 70-80 лет, как пишет Писание. Это в лучшем случае, если вы еще даже за ним ухаживаете и не облеплены проклятиями. А если есть в вашей жизни проклятие, и вы относитесь к этому телу как попало, то, конечно, оно не доживет даже до 70-80 лет, а сдаст намного раньше. Поэтому благословляю вас, чтобы вы не фокусировались на этот мир, который временный, и это всего лишь миг для вечности. Как пишет Писание, говорит, вы пар, являющийся на время. Ваша здесь жизнь – это просто как чайник закипел, крышку сняли, пар вышел и испарился. Вот так вот наша жизнь земная для вечности. Поэтому благословляю всех для изучения, чтобы все начали изучать Слово Божье. И у кого нет в жизни церкви, прилепляйтесь к живой церкви Иисуса Христа, Слово Божье, где вы сможете реализоваться как личность духовная и выполнить волю Божью на свою жизнь и план Божий. Аминь.